Слава Богу, присаживайтесь. Благодарю Господа за каждого из вас, кто на это месте сейчас пришел. Благодарю за брата Сергея, за Вадима, за Виктора, которые сказали слово, за верность. Когда был Сидрах и Месах, были верными до конца. Кстати, хочу ставку вставить, что эта статуя была 30 метров в высоту и в ширину было 3 метра. И когда царь Навуходоносор сказал: давайте все вострубим трубы и поклонимся этому истукану, эти трое, Сидрах, Месах и Авдинага, отказались поклоняться Богу. Точнее, этому статуе. Отказались поклоняться этому человеческому изделию, поклоняться этой статуе. И они сказали: мы останемся до конца верными Богу. Мы будем лучше Богу поклоняться, лучше нас убей, лучше нас кинь в эту печь. Но ты знаешь, что если Господь захочет, Он избавит нас. Если Господь захочет, Он и сохранит нашу жизнь. Сегодня также было сказано об Иисусе Христе, да, что Он для нас сделал. Христос воскрес, это в реальности. Многие это говорят, даже неверующие люди говорят это по привычке, по обычаю, потому что праздник пришел, Пасха. Но они забывают самое главное, что Иисус сделал на кресте, что Он в реальности понес наши грехи и воскрес на третий день. Сегодня я смотрел прямую трансляцию в Львовской области, одно богослужение смотрел, и там один пастор говорил, пастор сказал, что у Бога 1000 лет как один день. Многие говорят: уже столько лет прошло, еще Христос не приходит. Но вы знаете, что у Господа 1000 как один день. Значит, 2 дня прошло у Господа. 2 дня. 2 дня это мало. Я бы хотел сегодня поговорить просто на простую тему, которая сегодня думал об этом. Иисус стучит у двери нашего сердца. Откройте, пожалуйста, книгу Откровения, 3 глава, 14 стих. «И ангелу Лаодикийской церкви напиши: так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божьего. Знаю твои дела, ты не холоден, ни горяч. О, если бы ты был холоден или горяч! Но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то изверну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател и ни в чем не имею нужду. А не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазной мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностным и покайся. Се стою у двери и стучу. И если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной. Побеждающему дам сесть со мной на престоле моем, как и я победил и сел с отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам». Итак, я бы хотел акцент поставить или сосредоточиться на 20 стихе. «Се стою у дверей и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он с тобой, и он со мной». Иисус стучит у двери нашего сердца. Это значит, что Иисус стал
не Иисус стал, мы отстранили Иисуса в сторону нашими какими-то поступками, по причине нашими. И поэтому Иисус все равно, он бы мог уйти и сказать: этот человек не исправится, этот человек не хочет искать меня, этот человек не хочет идти ко мне, не хочет ревновать обо мне, не хочет каяться, я лучше уйду от него, и все. Но написано, все равно Иисус ждет у двери нашего сердца и стучит. И стучит, и пока человек не откроет свое сердце для Иисуса Христа и не покается. Но есть причины, почему Иисус в стороне стал. Почему Иисус уже начал стучать, а не жить в нас. Он живет как бы возле нас, стучит, но не живет в нас. Возле, как написано в Евангелии от Иоанна, чтобы мы пребывали в нем, а он в нас. И есть всего быстро пройдусь, есть 4 причины. Это первая мысль, это они оставили Бога. Оставили Бога. Мы оставляем Бога. Иеремия 2:13. Ибо 2 зла сделал народ мой, меня, источник воды живой, оставили, и высекли себе водоемы, разбитые, которые не могут держать воды. И Иеремия, та же книга, 17 глава, 13 стих. Ты, Господи, надежда Израилева, все оставляющие Тебя посрамятся, отступающие от меня будут написаны на прахе, потому что оставили Господа, источник воды живой. Итак, первая причина или первая мысль, почему Иисус в стороне, это то, что мы оставили Бога, оставили Иисуса в стороне. Оставили вот этот источник, а высекли себе какие-то, как народ Израиль высекли себе другие источники, так и в нашей жизни что-то мы заменили. Что-то мы заменили. Иногда Библия становится для нас как солома, знаете. Солома не очень так, пища, солома, стала для нас не как хлеб Библия, а как солома, как будто ненужная. Мы читаем, когда приходит, возможно, какое-то критическое состояние или критическая нужда. Можно сказать, аппетита нету. Аппетита нету читать Библию. Вторая мысль – это забыть Бога, забывать Бога. Второзаконие, 8 глава, 14 стих. То смотри, чтобы не надмило сердце твое, и не забыл ты Господа Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. И книга Судей, 3 глава, 7 стих. И сделали сыны Израилевы злое перед очами Господа, и забыли Господа Бога своего, и служили Ваалам и Астартам. Написано, вывел их из земли египетской. Нас Иисус вывел из духовного рабства, из рабства греха. Дальше Иисус, Бог, Иисус нас благословил. И духовными благословениями, и материальными благословениями. То малое, что мы имеем, кто-то машину, кто-то дом, кто-то, не кто-то, а все имеем деньги, кто-то еще имеет духовные благословения, дарования от Господа, дары Святого Духа, плоды Духа, и та мудрость от Господа, то, что Господь дал нам, мы бывает, что забываем, особенно при земных благах, когда Господь что-то нам дает, мы начинаем забывать Бога, мы начинаем что-то, сосредотачивать свое внимание на другом. Не на Боге, а на том, что Бог дает. Не на самом Боге, а на самом то, что Бог дает, на самом благе.
и мы сосредотачиваем свое внимание и начинаем забывать о Боге. Забываем, откуда нас Бог вывел. Забываем, что Бог нам дал. Какой Бог в нашей жизни был чудесным образом, благословлял нас, делал какие-то чудеса, исцелял, возможно, еще какие-то исцелял душевные раны. И когда обычно я замечаю, когда человек уже находится долго в Боге, он уже начинает, на высоте быть, он начинает уже превозноситься над тем человеком, который, возможно, кто-то вот недавно пришел к Господу. Или, возможно, человек уже начинает возноситься и забывает о прошлом, что Бог его вывел из духовного рабства, греха. Третья мысль – это беззаконие, грех. Исайя 59 глава, 2-3 стих. «Но беззаконие ваши произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращают лицо его от вас, чтобы не слышать. Ибо руки ваши осквернены кровью, и персты ваши беззаконием. Уста ваши говорят ложь, и язык ваш произносит неправды». Извините за такое выражение. Вот как нам не нравится, когда мы нечаянно прикоснемся когда мы прикоснемся когда мы увидим, что, давайте по-другому, когда мы увидели, что когда мы вступили в грязь, или когда корова покакала, и мы вступили в это, извиняюсь, в говно, в навоз. Да, спасибо. То нам это не нравится, и мы начинаем чистить, да, мы начинаем это, быстро все идем стирать штаны, стирать обувь, и это нам не нравится, это нам противно. Вот то же самое Богу противный грех. Противно. И когда Бог это смотрит, когда в наших сердцах этот грех, Богу противно. Богу это не нравится. И четвертое, точнее в третьей еще мысли, дела плоти известны, они суть. Из-за того, что было быстрее, вы заметили, я не листаю Библию. Я себе сразу выписал, чтобы быстро читать. Галатам 5 глава, 19 по 21 стих. Дела плоти известны, они суть. Прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное, предваряя вас, как и прежде предварял вас, что поступающий так Царствие Божие не наследует. Вот что Бога отвращает, вот что Богу не нравится, вот что Бог ненавидит. И вот почему Иисус стоит у двери. Почему-то Он стоит у двери, и что характерно заметить, это было послание к Лаодикийской церкви, точнее к верующим, которые были с Иисусом Христом. То есть некоторые богословы говорят, что 7 церквей – это 7 периодов. И как раз в этот период это Лаодикийская церковь входит. Вот мы живем в 7 период. Но это версии богословов. Это не точно, но это просто версия. И четвертая мысль – это неправильные приоритеты или отсутствие приоритетов. Это неправильное приоритет, и тогда Иисус находится в стороне. Он смотрит, допустим, у пьяных, у алкоголиков, у наркоманов,
что на уме? Они, когда проснутся рано утром, у них сразу если человек курит, он сразу пойдет курить. Если человек пьет, он сразу пойдет в комок, в магазин и купит себе алкоголь. Но у христиан тоже может быть проблемы. Они любят кофе. Кофе. Только проснулся, все сразу завтракать или кофе пить, а потом уже я помолюсь, а потом я уже почитаю Библию. И по сути, у неверующих, возможно, грех, да, а у нас, возможно, это кофе. И это все равно на одном уровне, что это неправильные все равно приоритеты. Но когда мы просыпаемся утром, у нас должна первая мысль: Господь, Ты пастырь мой, Господь, милость Твоя обновляется каждое утро. Милость Твоя обновляется каждое утро. И я хочу, прибыть сейчас с Тобой. Это почитать Библию, помолиться, побыть наедине с Богом. И это большая проблема, когда отсутствие приоритетов у христиан. Как мы можем выйти из положения? Выйти из положения — это написано также, написано в 3 главе книги Откровения, 3 глава, сейчас скажу стих, 19 стих. Будьте ревностны и покайся. Будь ревностен и покайся. Покайся в том, что ты допустил, чтобы Иисус стал на стороне и стучит. Стучит. Все равно Иисус не ушел. Иисус добрый пастырь, и Он никогда не уйдет. Он никогда не уйдет, даже если он упал низко. Если человек отступил от Господа, все равно Иисус никогда не отступит. Он все равно будет стоять у двери нашего сердца и стучать: вернись ко мне, мой сын, вернись, моя дочь, я тебя сильно люблю. И все равно Иисус всегда будет стучать, если даже человек упал. Но чтобы Иисус пребывал в наших сердцах, нужно покаяться и ревновать о Нем, чтобы Он пребывал в наших сердцах, в нашей жизни. И, конечно, уделять время для молитвы и Библии, и доверить свою жизнь Иисусу Христу полностью, до конца своей жизни. Давайте мы за это помолимся, поблагодарим